Вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Розмова на тему. І сьогодні ми будемо говорити з представниками азербайджанського товариства нашої області. А саме будемо говорити з Насімі Агавердієвим, заступником голови обласної організації азербайджанської молоді Миколаєва і Бахтіяром Гаджиєвим вчителем азербайджанської мови, поетом творчої людини. Очень рада вас видеть в нашей студии. Большое спасибо, спасибо за то, что пришли. Спасибо. И, конечно же, я не могу не спросить в первую очередь, чем сейчас живет областная организация, да, молодежь азербайджанская в нашем городе. Потому что я знаю, что вот ваша организация одна из вот первых молодежных таких вот активных организаций в нашем городе и а, начали такую свою деятельность довольно активно Продолжаете сейчас uh -huh. я так насколько я да, понимаю стоите на уровне чем да. сейчас живет молодежь азербайджанская так, в Николаеве? Здравствуйте, спасибо за приглашение на сегодняшний день азербайджанская областная организация азербайджанской молодежи также активно участвует во всех мероприятиях организации Фестиваля. Кстати, недавно было проведено фестиваль дружбы, в котором тоже активно участвовали. У нас был выставлен экспонаты, которые всем понравились. Так же само певец Адам Али выступил, ну, пел на концерты. Кроме этого, у нас так же само, как и школы, школа азербайджанского языка также активно работает ученики учатся кроме этого танцевальная группа наша ансамбль танцевальный также действует то есть мы его возобновили в некоторое время он не это не активен был так, так что сейчас на сегодняшний день все нормально есть планы еще на будущее культурный центр собираемся открывать и а также в Киеве у нас была конференция, всеукраинская конференция азербайджанцев была. То есть выступаем и участвуем во всех мероприятиях, как можем. Насиме, скажите, в каждой организации сейчас вот такой э, национальный есть свои проекты, есть э, как, своя э, особенность, наверное, какая-то вот направление какое-то свое, э, в чем вот лидеры, в чем проявляет, проявляется, Но есть э, помимо этого есть что-то очень любимое всегда, особенное вот чем гордитесь, что душу греет. Вот у вас есть такие проекты, вот которыми гордитесь или акции, может быть какие-то проводите, какую-то деятельность вот такую сейчас очень стала активно проявляться такая социальная деятельность. Что-то есть, вот, что греет душу вот сейчас азербайджанской молодежи? Ну, я вам скажу на сегодняшний день, вот, что касается проектов. Ну, в ближайшее время, ну, именно у нас февраль, 26 февраля идет, где день Ходжалы отмечаем, но это такой Крустный такой день, сказал бы, да. Но что касается, чем гордимся, азербайджанская молодежь э, также отличается своими праздниками, своими ну, много разнообразными культурами. То есть э, вот впереди идет весна, к 20 марта у нас уже Новый Байрам, где мы этот Новый Байрам э, празднуем даже лучше, чем Новый год. То есть это наш общий азербайджанский, коренной, только чисто азербайджанский праздник. Надеюсь, что и в этом году будем его праздновать так, чтобы все смотрели, насладились и узнали поближе азербайджанскую культуру и праздник, ну, и историю. А что касается именно веселого, то есть у нас, снова же таки говорю, танцевальный ансамбль, где... Каждый народ по всему миру, можно сказать, который смотрит азербайджанские танцы, очень сильно удивляется, потому что танцы они необычны, не похожи ни в каких народах. То есть очень большой ажиотаж, радость, настроение поднимает. Поэтому мы все-таки решили, все-таки. Ну в дальнейшем я думаю, что наши танцы будут выступать также по телевидению, где могут видеть все. Николай Святитель. Вот только хотела сказать, надо же как-то показывать да. всем, да, широкую аудитории, потому да. что вы меня, честно говоря, немножко удивили, что вы сказали, какое-то время ваш танцевальный коллектив не действовал. Мне кажется, такого просто быть не может, потому что э, спросишь у ребят, э, чем занимаетесь, студенты, там вот, допустим, да, представители да. вот э, вашего общества, вот молодежи, азербайджанской, студенты, студенты, а что, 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 чем вы еще, кроме учебы, занимаетесь танцы? Вот наши танцы, наш да. коллектив, всегда так говорят. Как такое могло случиться, что какое-то время не работал? Вот даже вот... Ну, было <laughs> временно с помещениями, но сейчас уже именно настроен на то, чтобы наш ансамбль был виден не только вообще, ну, в определенном круге, но и в телевидениях и во всех концерта, которые сможем сейчас. Правда, есть что показать? Надо Конечно, показывать. Вот да. а еще хотела вот такой небольшой вопрос задать. Вот очень часто на Брус Байрам, это вот в Николаеве, наверное, как-то уже все знают, привыкли, что азербайджанцы всегда очень так отмечают солидно этот праздник, но очень часто вот, когда мы приезжаем, снимаем праздник, рассказываем о нем, как-то вот немножечко вот говорят, и плюс припрессовывают еще женский день, тот, который мы привыкли. Да, праздновать. Да, но на Байрам это немножко не то, да? Нет, ведь... но вовсе отличается от женского праздника. Так как 8 марта это, если читать, всемирный. Он создан, скажем так, не в Азербайджане, не в Украине где-то, а именно. Но на его издавна в исторических землях Азербайджана его начали праздновать и до сих пор празднуют. И, ну, это никак не связано с Ну, у нас ассоциация весна, пробуждение, праздник, любовь, поэтому и все праздники, Конечно. которые отмечаются весной, у нас автоматически сравниваются с чем-то да. вот таким. Это понятно, но помимо всего такого праздничного, активного, танцевального, азербайджанцы еще очень стараются много внимания уделять образованию своему. И вот у нас вот представитель в студии как раз этого процесса, да, то, что азербайджанская молодежь, и насколько я понимаю, но чуть-чуть попозже об этом говорим, не только азербайджанская молодежь, может быть и не только молодежь, наверное, могут изучать азербайджанский язык свободно, читать, писать, говорить и все это всему этому вот способствуете вы своей деятельностью. Расскажите, пожалуйста, школа, курсы, как это правильно называется, уроки азербайджанского языка, где сейчас проходят, в одном ли только помещении могут люди получать эти знания или вот как-то вы работаете в разных местах. Вот как этот процесс проходит изучение азербайджанского языка сегодня на наш на этот момент в нашем городе. Здравствуйте. Я, конечно, рад, во-первых, за ваше приглашение. Там, очень рад, что вот этот, такая передача идет. Действительно, да, этот азербайджанская община здесь немало. Там же и есть, конечно, у них и семейные живут большинство, и дети есть. Этот, есть с, дети со смешанного брака и так далее. Есть и, которые здесь даже дети родились уже, но они, конечно, большинство не знают даже родного азербайджанского языка. А что касается моего деятельности, я, конечно, сюда приехал в Николаев по приглашению Совета национальностей mm -hmm. именно с этой целью, чтобы развивать этот э, родной язык среди детей и развитие культуры. Но это действительно мы этот проводим. Я этот лично провел много занятий, обучал многих детей. Но интерес есть большой, действительно. Там, потому что этот азербайджанский алфавит отличается, ведь этот э, латиница пишется. И поэтому и дети многие изучали, писать, читать и так далее. Но есть и местные коренные жители, в том числе и украинки, и украинцы тоже есть заинтересованы изучать азербайджанский язык. Кому-то интересно, например, кто-то выходит замуж, там это интересно, чтобы этот, в семье не было трудностей и так далее. Такие тоже были. Ну, и кроме того, я, кроме азербайджанского, еще турецкий язык тоже преподаю, кстати. Mm -hmm. Там это и это немало э, изучающих, которые изучают турецкий язык, тоже там этот, ну, в основном там этот, тоже молодые, там тоже, ну, как вот кто-то интересуется, езжают вот, в Турцию, там по бизнесу mm -hmm. занимаются, торговлей, кто-то замуж уходит опять. Ну, интересуются люди, очень заинтересованы люди, обучаю, помогаю, всячески там это как свой долг. Ну, недавно я провел занятия, вот как раз вчера был mm -hmm. э, в средней э, школе номер 19, и до этого были еще в 22-й школе, там э, по приглашению, там, и, там тоже занятия я провел, там, ну, было очень интересно, конечно, там очень э, старший класс, э, я провел занятия там, и понравился, я, конечно, там этот основном... Алфавиты потом и не только там, и традиции, и культура тоже рассказывала. Я вас перевью. Это был открытый урок патрибажского э -э языка? Да, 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 совершенно верно. У нас да. есть несколько фотографий, чтобы зрители себе визуально представили, вот, как это проходило. Да. Вот большая аудитория. Да. Вы как политик да, практически да. вещаете <связывается> <совершенно верно, связывается> с трибуны. Да. Вот. И э, достаточно, э, наверное, много э, ребят было, да, потому что все-таки это относительно экзотический для нас язык азербайджанский. Это, это не, входящий в школьную программу, не входящий да, в, да, в какое-то обязательное... Совершенно верно. Но ну, это, как это недельный, там этот, как воскресный, там школа называется, там этот, я обучал и еще преподавал в 42-й школе там в базе 42 й школе. И как этот, некоторые там этот приглашают, как этот, ну я всегда участвую в этих мероприятиях. И этот, конечно, я рад за это, потому что больше языков изучать никому не мешает. Там этот язык дополнительный язык изучать. Это азербайджанский язык тоже, конечно, относится этот тюркской языковой семье. Там этот и азербайджанский язык очень популярен и в Кавказском регионе. Там это очень многие другие национальности тоже знают этот по азербайджански и хорошо они умеют разговаривать. Вот это, в Азербайджане я бы сказал, уже почти все национальности там это знают азербайджанский язык, проживающие. Mm -hmm. Вот это там в Азербайджане живут разные национальности. Вот, например, талаширы, э, потом лезгины, аварцы, таты, э, татары и украинцы тоже, кстати, там около 10 тысяч украинцев проживает в основном в городе Баку. Там это очень хорошо развито. Ну кроме того, в Азербайджане, конечно, относится к другим национальным меньшинствам тоже хорошо. Там этот, вот, например, в городе Баку я кратко хотел объяснить, mm -hmm. этот, существует в данный момент есть пятиэтажное большое здание, этот университет. Этот университет раньше назывался университет русского языка и литературы, а в данный момент называется Славянский университет. В этом же университете есть факультет, значит, и кафедра украинским мову тоже есть, mm -hmm. кстати, да. Там этот, я сам побывал, и болгарский и язык, и так далее. Именно с этой кафедры занимается с этим языком. И там есть студенты, студентки, и украинцы тоже, там, которые изучают и э, украинский мову. Там это, конечно, в знак уважения и украинскому, и дружественному народу. Но вот это, я хорошо знаю, что вот та же украинская диаспора в других странах, тоже, по количеству больше живут, но нету доступ к своему языку, даже газета не выходит на украинский. Могут, но ну, Азербайджан так с этой стороны там уважает, это есть, действительно, так. Это очень хорошо. Кстати, эта диаспора и отмечает свои и национальные праздники, как в Украине, там тоже, же. И, и в национальной форме. У них есть даже национальный ансамбль тоже организовали, есть это, там да. диаспора очень активно, хорошо э, действует, работает. Ну, конечно, это, это, это очень хорошо. Это по-исторически вообще, да, Азербайджан с Украиной всегда было в дружественных отношениях, всегда. Не было в истории не замечено, не отмечено нигде, чтобы был какая-то конфронтация или война, или же там какой-то межнациональный конфликт. Никогда не было. Но ну, вы тоже, вам всем известно, да. Это Украина всегда, вообще сама Украина, сами украинцы всегда, это мирный народ, я хорошо знаю историю. Это никогда никакие там ущерб другим народам и так далее, никакой не сделали. Но это очень хорошо. А что касается мне, этот, я сам э, вообще-то родился в Грузии, mm -hmm. уроженец в Грузии, да. Я родился в Борсалинском регионе сам. Этот, а получил высшее образование, и, кстати, два образования получил это в Азербайджане, окончил в Баку, педагогический университет, и еще я по живописи тоже факультет, это я и бывший художник, кстати, там тоже, да, а, там, ну, ну так время пришло, как приехали сюда по приглашению в Украину, там этот, ну, уже, я всегда считаю там себя, этот, у меня три родина есть, да, Моя первая родина это Грузия. Я родился, вырос там, это все мои этот, родители там с, веков, с веками давно там этот, жили, там похоронен. Поэтому я очень уважаю, люблю Грузию. Моя первая родина. Моя вторая родина это Азербайджан. Не можем Азербайджан тоже назвать. Это большой часть наше население там это все там. И наша опора, там это очень наша надежда. Азербайджан, конечно, это мы всегда любим. А и третья моя родина и Украина. Украина тоже мы очень любим, потому что мы здесь живем. Это Украину очень уважаю. Украина, как я уже сколько лет живу, этот с 2010 года был приглашен сюда. Ну, правда, я раньше еще был и здесь, но я официально приглашен, это в 2010 году. Но Украина, по сравнению, например, с некоторыми другими странами, я бы сказал, это Украина демократическая страна действительно в Украине чувствуется демократия, свобода. Это очень хорошо. И там есть очень толерантность, уважение к другим национальным меньшинам. Есть этот. То есть все сохраняется. Лично я очень как наблюдатель, очень человек внимательный, я обращаю на все. Этот, я сам побывал во многих странах тоже, кстати. Я и люблю путешествовать. Я побывал в очень многих странах. Там этот, поэтому по сравнению и так далее, я как наблюдатель, я очень хорошо отношусь к Украину. Там этот может быть, конечно, где-то может критично относиться и так далее, ничего подобного. Там этот я это могу подтверждать этого там. И, кстати, я как вот видите я принес. Да. да. Хотела спросить, да. да вы идёте, творческий человек, он не может сидеть на одном месте, это естественно. Совершенно что верно. Но я принес свои, это всего лишь четыре вида своих книг, но это это не все. У меня до сих пор вышло девять книг в разных наименованиях, 9 книг. Ну, это разные там, это поэтические и так далее, там это разные книги. А вот в, в этом книге, это, это разные, которые этот основной я принес, вот эта книга, вот это вот видите, называется Кюльсанам -на Аме», то есть это поэма о Кюльсанаме, то есть по имени женщин, там это очень знаменитая женщина была, это на Кавказском регионе, именно там она была азербайджанка, это ее жизнь, деятельность и так далее. Это я назвал этот историческая поэма, это очень хорошая, здесь это внутри книги, значит, это, там исторические данные, там этот как раз, это до, э, э, значит, э, захвата этот Кавказа с русскими войсками, до этого, после того, там иммиграции людей и так далее, там все это. И в том числе, этот сталинская репрессия, как этот, много влияли этот народ и так далее страданиям народа, и есть радости, свадьба, традиция. В этой книге, и, кстати, все это я написал в поэтической форме, в этой книге, значит, многие очень хорошие люди, там этот очень, в том числе, писали и комментарии, вот видите, там mm -hmm. это, это, люди это, здесь в Николаеве тоже написали свои комментарии по этому поводу. Там. Ну и здесь книга очень интересна, очень интересно, конечно. И, кстати, вот эта книга у меня находится, этот, еще, вот эта библиотека имени Камурева тоже есть. Это, mm -hmm. Если желающий может посещать и читать эту книгу тоже, ну, будет, думаю, это полезно. И в том числе в конце написано это, про это, наши деятельности в Украине тоже. Это в конце тоже есть эта часть mm -hmm. Вот, кстати, вот, вот, вот этот именно вот этот славянский университет, который вот фотографии есть про это, оно тоже написано, который я вам недавно рассказал, который mm -hmm. в Баку находится вот это вот славянский университет. Вот это то есть это фасад зданий. вот видите mm -hmm. там вот написано mm -hmm. там это и также написано, Славянский университет. Да. Угу. И про это, по этому написано. А что касается потом, другая моя книга. Вот видите, вот эта книга, если открывать, вот это, это уже полумесяц звездочки. Именно эта книга относится к моему народу. Там есть, то есть это проживающие азербайджанцы, азербайджанские диаспоры, проживающие в Грузии. Около 500 тысяч наши мои соотечественники, то есть этот, именно порчалинские народы, проживают этот вы. Грузии. Ну, это, это, ну, хорошо, конечно, там в Грузии тоже у нас хорошо, это взаимоотношения очень хорошие, но мы компактно проживаем и совместно это с грузинским народом, у нас очень хорошие дружественные отношения, никаких это нет проблем, конфликт и так далее. Они нас уважают на традиции, мы им так, так далее. Но в этой книге как раз я этот отмечали этот, кстати, там у нас этот есть этот разные эмблемы и так далее, вот видите, отличается даже от турецкого, uh -huh. то есть это турецкий вот так этот э, флаг, uh -huh. да, а у нас наоборот это вот, да-да-да, совершенно <laughs> верно. Ну этот снизу полмесяца, сверху полмитра. это борщалинский там этот так эмблема народа. А что касается этой книги, тоже написали очень разные люди свои комментарии, в том числе этот этот бывший покойник этот управляющие нами вот этот есть эта компания Элика там этот вот Агаев который там он тоже написал комментарий Джан Пулат, вот в это думаю, да, да, вот к, по этой книге здесь вот все написано даже вот это языковые отличия там разные диалекты которые там это нас немного и там очень интересный там этот там проживающий оттуда выход там из Борсянского региона очень знаменитые люди которые и действуют то, то есть они работают и очень в активных должностях есть в Азербайджане. То есть они в том числе и, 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 там есть этот, и в России и так далее. Вот и так далее. Вот и там оттуда вот выход есть многие там и спортсмены, кстати, олимпийские чемпионы вышли там этот, который с этим мало диаспора вот этот выход из грузинский там этот, то есть из Борчалинского региона, mm -hmm. который я родился. Очень многие люди, значит, знаменитые, которые там этот много успешно, активно действовать и так далее. А потом, вот, вот сейчас я вам покажу, вот кое-что там где-то у них там. Ну и потом этот, этот, а что касается вот это все традиции и так далее, так относится. А потом другая книга, вот это здесь тоже стихи и так далее, и в том числе это относится к городу Николаева. Здесь разные там люди, вот видите, поэтические там mm -hmm. этот, стихи и так далее, вот. В этой книге это парлак по азербайджански написано это, это означает блестящие слова здесь на русском языке тоже есть это а потом а в этой книге там этот, эта книга вышла значит недавно этот вышла этот вот, с печати это называется тюрко азербайджанские народные афоризмы это очень mm. интересно это толстая книга в этом значит афоризмы народов то есть это многие там, эта книга э, и я написал и на турецком языке, есть это и на русском языке, и на азербайджанском языке тоже. В этой книге, значит, многие простые народные слова, там, которые популярные, там это афоризм, здесь отмечено тоже. Ну, скоро, в скором будущем, конечно, я и библиотека сдам этот. Можете... Смотри, книга совсем новая, это 2014 год. Да, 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 Николаев, это, да стоит, это, потому, это, потому что это в декабре месяце уже там недавно вышел. поэтому там. И я еще говорю, там еще другие книги есть, очень много, конечно, я более подробно уже не могу рассказать. Это другие книги тоже очень интересно и очень, конечно... И кстати, там, я хотел бы сказать, вот это мои книги, но пока кроме этого, вот эти э, книги тоже, вот в основном вот это, уже распространены на 6 странах. Кстати, mm -hmm. моя книга сейчас находится в библиотеке там, этот, и в Турции распространены, В Турции тоже этот, на турецком языке. Кстати, эта книга я сам перевел на турецкий язык. Это и в Турции распространено. Потом в России, потом этот, в Грузии, в Азербайджане, даже в Иране, во Франции тоже, кстати. Этот моя книга уже распространена там это там вот и в Украине естественно в шести странах эта книга сейчас распространена и очень интересно кстати уже как уже я малочисленно правда печатаю там это как печатаем это быстро э Раздаем уже ничего не, не остается чтобы да, показать, да, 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 но это это, да. это здорово, это да. говорить это... о том, что работа востребована, это самое главное, потому что творческий человек э, должен творить и должен отдавать свое творчество людям. Конечно. Значит, тогда наверное это наверное было бы неправильно, чтобы творчество, да, как-то вот погибало, оставалось, нет, пряталось. Нет, конечно, там совершенно это... верно. совершенно верно. Мы этот э, хотим э, очень развивать этот. Я как сказали, этот, Украину, например, считаю как свою третью родину, там это и уважаю Украину, там, это потому что это мое творчество и продолжается в Украине тоже, там, этот. поэтому, э, и моя, там, я, как сказал, в этой книге, вот, определенный часть про Украину тоже посвящали, этот, и даже фотографии про города Николаев и так далее, там, ну что ж, там, этот, мы, Жизнь продолжается, надо все-таки, конечно, твои творчество продолжать. Я думаю, что у таких творческих людей, как вы, которые много путешествуют, много получают эмоций, творчество не бывает застойных периодов, не бывает так, чтобы человек выписался. Наоборот, наверное, кажется, что времени очень мало, а хочется так много сделать, да, и не успеваешь, 24 часа в сутки не хватает на то, чтобы и научить, и что-то самому создать, и подарить свои эмоции, и получить эти эмоции. Столько всего нужно успеть. Ну, в принципе, это понятно, что вы хотите сделать больше, но и вы достаточно много успеваете, это здорово. Да, действительно. Фактически, я бы сказал, мне времени очень мало, не хватает. Этот. Я хочу много много что делать этот и времени хватает там этот и очень я сожалею конечно мое этот есть очень хорошие художественные произведения там этот который собственно и в том числе у меня есть живописи потом этот натюрморты этот потом даже э, гравюры разные Ну, в этой книге конечно э, фотографии только там mm -hmm. этот я сделал но к сожалению сюда не могу я очень сожалею просто далеко это все находится э, Значит, у нас на родине анатомии в Грузии находится это мое это произведение. Ну, сюда неудобно, то я привез бы, конечно, это выставка, я здесь сделала а. бы, это было бы очень здорово. Всему свое время, я думаю, что да. все успеется, потому что есть что показать, значит, появится возможность. Да. А Ребята вот помогут, молодежь вокруг активная, все очень активные, творческие, и все у вас получится. На Сегодня у нас сейчас время эфира нашего заканчивается. Большое вам спасибо за то, что вы пришли сегодня к нам. Приходите еще, делитесь своим творчеством, делитесь своими проектами, своими надеждами, и пусть у вас все получается. Спасибо большое. жити добре в мірі, і все буде у нас. Огромне спасибо. Большое Благодарю всім всі. і глядачам спасибо. ми також дякуємо за увагу. Вам також бажаємо добра, і миру, і щастя, і реалізації своїх творчих і просто щасливих, і радісних добрих мрій. Всього найкращого, до наступних зустрічей.